Всем привет! Добро пожаловать на мой канал, меня зовут Ирина. Здесь будет интересно любителям и профессионалам ногтевой эстетики. Подписывайтесь, присоединяйтесь к нам и не забывайте про колокольчик, чтобы ничего не пропустить. Сегодня у меня в кадре педикюр, это моя постоянная рубрика, и новогодние праздники не причина не показывать вам педикюрчики. Здесь у нас гипергидроз, видно невооруженным глазом, есть натоптыши на пяточках и на плюсневой части стопы. Обрабатываю антисептиком стопы и приступаю к срезу свободного края. Ногти срезаю специальными кусачками для ногтей. Максимально убираю длину, делаю ровный срез параллельно ногтевой пластине. Далее опиливаю свободный край. В педикюре это у нас всегда форма мягкий квадрат, никаких овалов, никаких закруглений под точки вроста, только мягкий квадрат. Опиливаю пилочкой на 180 грит, у меня металлическая основа и сменные одноразовые абразивы. Теперь пушером аккуратно отодвигаю кожу, которая налипла на ноготь. Следующим этапом работаю фрезой удлиненная почка 0,50 диаметра. У меня фреза с красной насечкой, она мягкая, ею можно зашлифовать полностью ноготь. Поэтому я убираю обтереги и шлифую полностью ногтевую пластину. Для работы в педикюре подойдет удлиненная почка как 0,40 диаметра, так и 0,50. Это моя незаменимая помощница в обработке ногтевой пластины на ногах. Теперь фрезой пламя 0,23 диаметра с красной насечкой получше убираю птеригий. Вычищаю синусы. Сегодня мы будем покрывать ногти гель-лаком, так что хочется аккуратно выложить материал у кутикулы. Обрабатываю левую сторону на форварде и затем правую на реверсе. Обязательно отодвигаю пальчиком левой руки кожу, чтобы видеть, что пилю. Теперь приступаю к обработке стоп. Хорошо обрабатываю стопы мылом. И теперь приступаю к нанесению препаратов. Сначала наношу энзимный пилинг. Затем наношу универсальный пилинг, только на участке, где есть натоптыши. Теперь делаю аппликацию с размягчающим экстралосьоном. И далее оборачиваю все это пищевой пленкой. Пока препараты у меня действуют, я обрабатываю пальчики.
Смачиваю все обильно водой. Предварительную обработку я уже сделала. Убрала птериги, опилила форму. Теперь остается лишь доработать инструментами. Далее буду работать ножницами. Срезаю ровным срезом кутикулу и дорабатываю остальное все накожницами. Дорабатываю синусы, боковые валики. В общем, все, что мне хочется доработать. Тем временем действие препаратов у меня уже закончилось. Снимаю пленку и тупым скальпелем счищаю кожу. Далее необходимо доработать. Это можно сделать пилочкой со сменной основой или диском. В данном случае я выбрала пилку, приклеила сменный файл на 180 грид и дорабатываю стопы. Кожа отлично скатывается и поддается обработке. Теперь обрабатываю стопы полностью мылом тоже, промываю все от препаратов, вытираю насухо полотенцем и будем приступать к покрытию. Обезжириваю ногтевую пластину Nail Prep и покрываю тонким слоем базы. У меня сегодня база Атика, она жидкая, гибкая, в общем отлично подходит для ногтей ног. Просушила базу в лампе, далее покрываю гель-лаком Arbix номер 18, Клеопатра он называется.
Этот гель-лак с мелким шиммером. Его, правда, почти не видно на видео, но он есть. Перекрываю в 2 тонких слоя с промежуточной просушкой. Вторым слоем подъезжаю поближе к кутикуле. Теперь перекрываю все матовым топом. Топ у меня от торговой марки Attica, покрываю тонким слоем. Вот такой вот получился у меня сегодня педикюр. Если вам был полезен сегодняшний сюжет, ставьте лайк, пишите комментарии и подписывайтесь на мой канал. А я всем желаю хорошего настроения и до новых встреч. Пока-пока!